Ну, относительно э, развития бизнеса. Вы знаете, бизнес, он как жил, то так и будет жить э, своей жизнью. Э, одна большая проблема, на мой взгляд, то, что, например, фискальные службы не занимаются конкретно э, фирмами, которые э, в год, раз в год да. или три раза в год меняют свою регистрацию. Фирма-должник набралась кредитов, она остается на месте, но меняется название. Был Вася Иванов, стал Вася Пупкин. Претензий нет, платить некому суды все стоят на стороне Васи Пупкина, потому что Вася исчез. Хотя Вася тоже ходит по городу, все знают, что это Вася, вот он есть, вот и предприятие, как оно было, так оно и есть. Но называется оно совершенно по-другому. Те штрафные санкции миллионные, которые тоже были выписаны, просто я знаю таких очень, несколько организаций, которые с удовольствием закрываются по распоряжению из других регионов, их представительства здесь находятся. 70 миллионов штрафов, они не платят, не закрылись. Была фирма, сосна стала фирма «Кедр», все, пожалуйста, все ушло в сторону, фирма по новому, как была, так она и работает. Где эти деньги, которые должны пойти в бюджет? Их нету, их никто платить не будет и не собирается платить. Плюс малый средний бизнес. Ну, малый и средний бизнес, тут, вот, я скажу так просто по Черниговской области, ну, это, вот, скорее всего, у нас у всех малый бизнес и средний, э, потому что крупный бизнес, если не считать, конечно, э, скажем так, коммунальные предприятия, которые занимаются тем же самым бизнесом, опыте по коммунальной и все остальные, то это одна структура. А те, которые малый бизнес, как сказать, э, проверки запрещены. Люди спокойно работают за наличный расчет другими регионами, получая деньги спокойно по, на банковские счета, получая причем колоссальные суммы, не платя ни копейки налогов. И не боясь не платить, потому что знают, что за это ничего не будет, или поможет или э, местный миски голова, который крышует, или администрация, которая, скажем так, в каком-то определенном месте находится интересе. И все эти вопросы решаются. Но на уровне фискальных служб этот вопрос не решается. И я думаю, что если продлят еще э, запрет на проверки малого и среднего бизнеса на следующий год, то бюджет не досчитается очень много денег. Потому что сегодня, как многие говорят, мы готовы платить налоги. Но кто готов платить реальные налоги и за что? Вам не кажется, Понимаете? что происходит вымирание среднего класса? Остаются э, в стране только либо бедные, либо очень богатые. Вы знаете, средь, э, что, смотря, что брать кого брать и иметь в виду по средним классам. Ну, вот, Средний да... класс, который рубит извините, за лес, делает вагонку, прод... делает пиломатериалы, он получает колоссальные доходы. Он получает хорошие доходы. Это просто мы видим под налоговой декларации, там 20 тысяч, 40 тысяч. Остальное все идет в тени. Идет через другие по банковским счетам, и оттуда никто ничего не платит денег. Потому что тому уже предприниматель, который приезжает из Харькова из Полтавы, взять тот же самый лес в Чернигове, легче за наличку договориться, перечислить на счет, который пройдет мимо кассы. И человек получит себе наличку, и, и тому хорошо. А бюджет не получит ни копейки. Потому что сегодня проблематика взять, во-первых, кредит. Нормальный кредит сегодня нормальный предприниматель, кредит в банке не возьмет под 40%. Тем более, если мы идем в Европу, как мы э, заверяет наше руководство страны, да, в Европу мы идем, но давайте посмотрим, что делается в Европе. В Европе кредиты 3, 5, 7 процентов. Вот таких кредитов, как у нас зарабатывает население, там нету там население не зарабатывает на кредитах, оно зарабатывает заработную плату. У нас большая часть населения старается положить деньги по 27, по 23 процента, по 24 и попытаться что-то заработать. Где-то вдруг они попали, начинается крик, вот я попал, верните мои кредиты. А чем вы думали, почему вы хотели на пустом месте заработать деньги? Нам пора уже этот стереотип менять. И просто убрать этих 122 банка, которые есть в Украине, Десятка, два, три оставить живых, убрать эти карманные банки наших миллионеров, через которые отмываются деньги. Миллиардеров. Ну, я миллиардеров назвать не буду они все у власти, поэтому мы их прекрасно знаем. Тех миллиардеров, которые свои в собственные банки. И там эти деньги крутятся. И эти банки потом рефинансируются. Потому что если какие-то возникают проблемы, государство их датирует. Мы каждый день читаем: война забирает 90 миллионов. Подождите, а что, а, что, а, что, а где отчет этих 90 миллионов? Куда они идут? Вроде бы военных каких действий нету. Вроде кормят всех волонтеры, э, пищу волонтеры, одежду волонтеры. А государство 90 миллионов в день тратит на войну. Войны нет. А где деньги? Кто эти контролирует? Опять же, деньги, которые приходят в виде помощи. Кто контролирует, куда идут эти деньги? Никто не контролирует. Александр, вот вы понимаете тему коррупции. Я хотел бы, чтобы вы ее вот, пошире подняли, раскрыли так, как видите вы, и так, как видит обычный народ, жители Черниговской области. Вы знаете, как буквально три недели назад, скажем, присутствовал на заседании, где отчитывались силовики о проведении, отчитывались о работе за год МВД, СБУ, о проделанной работе, в без коррупции. Вы знаете, для меня было как представитель государственного совета при прокуратуре меня то пригласили. Я слушал, слушал, слушал. Где-то красиво говорят, где-то что-то возбуждали, где-то что-то решали, где-то что-то. А в итоге то никто ничего в бюджет не вернул, никого не посадили. Протоколы ни на кого коррупции где-то пытались составлять, порушивали справы. Вот, красиво говорят, да, порушил исправы, да, затримы там на хабаре, все, вопросов нету. Да, молодцы, садитесь. А то, ребята, вы порушили справу, довели до конца. Нет, в суде все отбили. То есть вопрос, боремся мы реально с коррупцией или нет. Если тот же сам представитель внутренней безопасности э, с налоговой э, выступает, там молодой человек уже, два года идет у них реструктуризация. Их там работает 9 человек. Хорошая зарплата. И когда спрашивают, вы как-то работать внутри у себя по коррупции, составляете протоколы. Мы пока в стадии реформации, э, реформирования, мы пока не можем этого делать. Зачем-то держать отдел 10 человек два года, который ничего не делает. Вот уже простая банальная вещь, коррупционная. Зачем держать те структуры, которые и платить им деньги? Слово коррупция, ну, как сказать, оно, конечно, очень громко звучит, то, что у нас везде оно связано со всем, это очень, как сказать, это повседневная проблема Украины, и она еще очень долго здесь будет витать. Та же самая система э, закупки э, питания. Та же самая система, вот, э, я не знаю, как можно правильно отсудить, э, решить вопрос, потому что наши депутаты собираются выделить 180 тысяч на вечный огонь, который будет отгореть. На три месяца. На три месяца. 180 тысяч гривен. Уважаемые люди, люди гибнут, люди умирают от голода, от болезни, не и мы будем, Я понимаю, что это деды наши воевали и все прочее. Но сегодня мы строим другую совершенную страну. Сегодня люди гибнут за другую совершенную страну. Так давайте, как может, урежем этот газ. Вот если по всей Украине взять это, кому это надо? В первую очередь, понимать, нужно на нафтогазу. Ему представитель заработать денег. 180 тысяч за три месяца. А давайте всю Украину посчитаем. Это будут миллионы, десятки миллионов гривен, которые спокойно могут остаться в бюджете того же самого города. Эти 180 тысяч гривен можно пустить на другие, на другие работы. То же самое... То же самое сейчас, просто по закупкам, сейчас просто занимаемся такой программой, анализируем ситуацию, закуп, закупки. Это читаешь, просто диву даешься, откуда такие вырастают колоссальные суммы. Мне было приятно, э, скажем, общаться с редактором журнала «Наши гроши», который за, в течение трех лет вернули 1,4 миллиарда евро в бюджет, не дал состояться незаконным сделкам. Это очень колоссально. Но это опять же таких людей очень мало, которые готовы за это бороться. Самое главное сегодня понять, что мы считаем коррупцией. Если мы идем к врачу и оставляем, скажем так, э, Шоколадку или коробку конфет? Будет ли это коррупция, или это будет благодарность? Или мы даем работнику ГАИ, например, э, даем взятку 200-300 гривен, чтобы не платить штраф в 1000. Так подождите, это коррупция или это благодарность? И кто тут коррупционер, потому что человек, который сегодня дал этому сотруднику ГАИ 200-300 гривен, но завтра бы заплатил по протоколу 1000, кто коррупционер? Гаишник или тот человек, который дает? Я считаю, что дает, но потому что он отошел в сторону и тоже кричит: Какие нас коррупционеры ГАишники. Это везде так. Потому что человеку надо в первую очередь думать, что для чего и нужно делать. Создание новых предприятий, создание новых управлений. То же самое вот в системе управления областного совета, в системе управления администрации. Создаются новые такие отдел привлечения инвестиций, еще какие-то. Ну, для меня департамент. На... Департамент целого, да, 4 человека зарплаты. Ну, ребята, я просто читаю. 23 человека, да, в департаменте. Зачем? Для чего? Это твердые зарплаты. Потому что интересно, что было на областной... Меньше безработицы. Меньше безработицы, да. Рабочие места, да. Э, то же самое раз на областной радио был сайт. Там четко было расписано, как работает каждое коммунальное предприятие области. Сейчас сайт поменялись, эта информация исчезла. Слабо успели сделать пилинг и читать, что там предприятия почти убыточные. Для чего их содержат? Не в этом ли уже та же самая коррупция? Мы бездарно тратим деньги нашего налогоплательщика. То есть, другими словами, вы перспективы не видите в том, что что-то поменяется? Перспектива, когда начнут реально садить людей, которые реально занимаются коррупцией, а не сельский голова, который взял 200, 200 долларов за, за какое-то решение вопроса. А тот, который взял 10, 20, 30 тысяч или порешал вопросы за 1 миллион, то спокойно, или глава администрации взял 8 тысяч долларов за подписание документов, он спокойно отделался решением суда и спокойно сидит отдыхает дома. Когда начнут реально садить людей садить и наказывать, и бить по карману, и конфисковывать имущество коррупционеров, тогда люди задумываются, стоит ли брать. Когда был, когда помню, был пример, в Польше мы ездили знакомились, когда, когда министра попался на взятки, так выселяли, показывали всю Польшу, была передача, выселяли из квартиры и конфисковывали имущество. Это при погибшем президенте Качинском да. Для поляков был шок, но мы потом, они это приветствовали. Но когда мы заезжали на таможню, там у нас были определенные направления в эту структуру стажироваться. На нас очень косо смотрели сотрудники погранслужбы в Польше. И вы туда с коррупцией. Вы будете хотите бороться, как у нас? Да, хотим, как и у вас бороться. То есть, если мы увидим реальные движение, что что-то делается. Потому что мы сегодня видим много коррупционеров, не хочу назвать фамилии, Они сидят, как сидели во власти, при той власти, они там и сидят. Им как носили, так и носят. Механизм, как был построен ручеек, который идет в одну реку, он туда идет. И эти люди сегодня работают. И сегодня э, они находятся на месте. И они никогда в жизни не отказываются от тех льгот, которые им были даны властью. Именно, именно льгота, потому что пользоваться тем, что какие-то сотрудники собирают деньги, и тот ручок стекается в область, потом идет на Киев, есть такие механизмы. И мы об этом, все об этом знают. И сколько здесь чего стоит, какая должность, сколько нужно. И все это знают. Мы все об этом говорим. Но все боятся э, почему-то называть, что это вот Вася Иванов, вот это тот, то тот, то тот, и давать показания.